Здравствуйте, меня зовут Катышев Алексей Михайлович. Я врач-невролог и сомнолог, специалист по расстройствам сна, член Российского общества сомнологов. Сегодня в 10-м юбилейном выпуске моего образовательного проекта, в котором я рассказываю про болезнь остановок дыхания во сне и основном способе лечения этого заболевания СИПАП-терапии, мы с вами поговорим о сонном апное у беременных женщин. Почему вообще у беременных могут начаться остановки дыхания во сне? Здесь возможны два варианта развития событий. В первом случае женщина храпела и до беременности, а возможно у нее была легкая степень апноэ во сне, а с наступлением беременности ситуация просто значительно усугубилась. В этом случае еще до беременности у женщины имелись факторы риска развития остановок дыхания во сне, такие как хроническое нарушение носового дыхания, маленькая и смещенная назад нижняя челюсть, курение, избыточная масса тела. О факторах риска развития болезни остановок дыхания во сне мы с вами подробно говорили в 5-м выпуске. Кто пропустил, обязательно посмотрите. Ссылка на плейлист со всеми роликами, посвященными болезни остановок дыхания во сне, будет в описании под видео. Во втором случае, когда до беременности женщина не храпела, сама беременность вызвала ряд изменений в организме, которые в свою очередь привели к храпу и синдрому обструктивного апноэ сна. Прежде всего, беременная женщина набирает вес. Женщина за период вынашивания ребенка может набрать 20 и даже 30 кг веса вместо положенных ей в норме 10-15 кг. Жир откладывается и на мягких тканях шеи, мягком небе, миндалинах, уменьшая просвет глотки. Существенный вклад в ухудшение храпа и сонного апноэ могут вносить отеки беременных. Как известно, они бывают физиологическими и патологическими. Физиологические отеки обусловлены повышенной гидрофильностью тканей во время беременности. Ткани легче задерживают жидкость. Чаще всего они возникают при большом количестве потребляемой жидкости и злоупотреблении пересоленной пищей. Так как эти отеки физиологические, то активно их лечить не требуется. Патологические отеки возникают при сердечно-сосудистой патологии, заболеваниях почек, преэклампсии, дистозе и ряде других серьезных заболеваний. Как правило, патологические отеки существенно более выражены, чем физиологические, и значительно ухудшают состояние беременной женщины. Отеки беременных обуславливают выраженное сужение просвета дыхательных путей за счет отечности мягких структур глотки, что усиливает храп и апноэ сна. Еще одной проблемой, вызывающей или усиливающей храп и синдром обструктивного апноэ сна, является ринит или насморк беременных. Встречается ринит, по данным различных авторов, у 5-40% беременных. Повышение уровня женских гормонов во время беременности, в числе прочего, приводит к перенаполнению тканей кровью и отеку слизистых носоглотки. Все это сужает верхние дыхательные пути и затрудняет носовое дыхание. Смещение диафрагмы наверх по мере увеличения размеров матки. Этот процесс уменьшает примерно на четверть емкость легких. А ведь дыхательный объем легких и без того сокращается во время сна. Это способствует более тяжелому кислородному голоданию в момент остановки дыхания. Механизм развития остановок дыхания и клинические проявления апноэ сна у беременных точно такие же, как у других взрослых пациентов. Механизм развития апноэ мы разбирали в 6-м выпуске, а про клинические проявления этого заболевания я рассказывал в 7-м выпуске. Ссылка на плейлист со всеми видеороликами, посвященными болезни остановок дыхания во сне, будет в описании под видео. Выбор конкретного метода или комплекса методов лечения храпа и сонного апноэ у беременных зависит от сочетания причин и тяжести расстройств дыхания во сне. При неосложненном храпе, который не сопровождается остановками дыхания, или легкой форме апноэ во сне, которые не несут потенциальных рисков для самой женщины и плода, тактика может быть выжидательной. После благополучного разрешения беременности часто храп полностью исчезает безо всякого лечения. При избыточной массе тела у беременной показана определенная диета,
способствующее ограничению роста массы тела. При физиологических отеках показано ограничение количества потребляемой жидкости преимущественно во второй половине дня. Эффективно также ограничение потребления поваренной соли. При патологических отеках проводится соответствующее лечение в зависимости от установленного диагноза. При рините беременных возможно соблюдение следующих рекомендаций. Постарайтесь обеспечить возвышенное положение изголовья во время сна. На время облегчить состояние может теплый пар, поэтому примите душ и побудьте некоторое время в атмосфере теплой ванны, насыщенной влажным паром. Промывайте нос гипертоническим раствором, морской водой. Через 5-10 минут после промывания необходимо хорошенько высморкаться. Используйте нагреваемый увлажнитель в спальне. Относительная влажность воздуха в квартире должна составлять 60-70%. Избегайте воздействия различных раздражителей, сигаретного дыма, сильных запахов, резкого перепада температур, пыльцы цветущих растений. Используйте полоски для расширения носовых ходов Breathe Right для облегчения носового дыхания во время сна. Их можно купить в аптеках или заказать в интернете. При выявлении синдрома апноэ во сне средней или тяжелой степени показано проведение СИПАП-терапии на время беременности или на более продолжительный срок, если после родов ситуация не улучшилась. А на сегодня это все. В следующем выпуске мы поговорим о методах диагностики апноэ во сне, и вы узнаете, как можно заподозрить у себя это заболевание, а также чем пользуются врачи, чтобы установить степень тяжести остановок дыхания во сне. Чтобы не пропускать новые видео, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик. С вами был врач-невролог, сомнолог Катышев Алексей Михайлович, член Российского общества сомнологов. До новых встреч!